Впервые, когда я увидела тебя, я даже подумать не могла, что ты станешь моим мужем. Но вот прошло 4 года, и теперь мы семья. Спасибо тебе за то, что ты заставляешь меня каждый день заново в тебя влюбляться и чувствовать себя самой счастливой девушкой в мире. И даже если у меня не будет сил сказать тебе об этом, я все равно люблю тебя. Yeah.